Всем привет! Сегодня я заметил новую функцию в Eleven Labs Sound Effects. И, честно, я проверяю ее впервые. Даже не попробовал. Сейчас вместе посмотрим, как работает и работает ли вообще. Тут есть установки. В принципе, две опции можно поменять. И я уже подготовил список. Сейчас посмотрим. Не знаю, сколько это занимает. Даже 4 варианта. Интересно. Интересно, он какие-то кредиты съедает или нет? Супер. Я примерно этот звук представляю, но посмотрим, что он сгенерирует. По фильмам, конечно, представляю, не в реальной жизни. Отлично. Да, но первый звук это то, что примерно я так и представлял. Да, но очень тихо. Ладно, следующее. Так, ну это очень долго. А, вон пошло.
Почательнее писать, и тогда получишь, что хочешь. Ну что, я думаю, супер. Можно свою студию звукозаписи открывать. На этом сегодня все. Спасибо за просмотр и до встречи в следующем видео. Пока.